Так, ну всем здравствуйте. Я здесь навел некоторый марафет с огнем. Все пошло, все заработало. Что я хотел еще такого интересного сказать? Ну вот сегодня что было, так вот пережевывая как-то что-то, ну такое что-то сказать, ну чтобы полезное, может быть, было хотя бы около полезное. Сегодня увидел человека, который, как я предполагал, дал мне вчера зажигалку и сильно выручил. Он шел также по кромке воды. Я его окликнул и спросил: это не вы мне вчера дали зажигалку? Он сказал да, но он даже, не знаю, даже не стал останавливаться. Как-то так вот быстро прошел. Есть предположение, что он гей. Может быть, поэтому он как-то стесняется. Ну, знаете, мне вообще по барабану. Самое главное, что человек выручил меня в какой-то критической ситуации и оказался человеком, нужным человеком в нужный момент. Поэтому зря он, конечно, там стеснялся или что. Ну, я, правда, был тоже с ребятами, как бы, скажем так, в том числе выглядящими довольно-таки так убойно, скажем так. Но это не важно. Это не главное, что я ему благодарен, и я выразил ему благодарность, я буду с ним здороваться в самом-то деле. Неважно, кто он, как сказать, нужно быть благодарным людям, которые тебе оказывают помощь. Ну, это такой, как сказать, некий императив, который, категорический императив, который может быть далеко не у всех. Есть люди, которые просто вот это салют, вот это да, ничего себе. Видите, как подтверждение от кастрата пришло подтверждение. Давайте включим свет. Вот такой вот костерок. Кстати, со светом-то он может быть даже лучше, да? Лучше выглядит-то. Вообще прикольно. Лучше берет, фокусируется лучше. И, правда, я устаю на одном коленке стоять. Ладно, я сейчас сяду на костер. Не на костер, на песок. В общем, возникла сегодня еще такая тема, в самом-то деле, по поводу, вот человек там со мной поделился по поводу благодарности. То есть благодарность, что вот он там много чего оставил другому человеку, ну, скажем так, подарил. А тот человек, ну, даже никакой благодарности к нему не испытывает, и скорее вообще даже ненависть. Вот что я ему ответил, это в принципе интересно, я думаю, это можно записать на костерке. Я ему сказал, что вообще говоря, ну, по каким-то вот восточная философия, да и не только восточная философия, в самом деле и Библия, если ее там внимательно почитать, то есть, как сказать-то, почему вообще вот, у меня что-то вообще разброс такой, почему Библия вообще вот нету такого, что вот ты попросил, там нету отношений с Богом, что ты попросил, ты сделал хорошо, ты был хорошим, и он тебе за это там все воздаст. В принципе, ну, такого, по идее, как бы нет вот в этом отношении в Библии. Вот потому что вот все спрашивают, я был там хорошим, а мне вот там все это свалилось. Там близкие умерли, еще что-то там. Потому что нет там таких отношений. Вот благодарность вообще, ну, я поэтому вот такое заключение тоже, поэтому я Библию тоже сюда, скажем так, вплетаю в эту канву. Ну, вообще это восточная философия, что, скажем так,
То есть, если ты для кого-то что-то сделал, что-то дал, что-то помог, ты не должен искать от него благодарности. И это в самом деле очень важный постулат, который нужно еще как-то дозреть, понять, осознать его. Ну, то есть, потому что я в самом деле об этом много думал, долго и много. И, соответственно, я сам, тоже как бы согласился или пришел, может быть, к такому выводу сам, что, это психология, там, с психологией связано, с психикой. Это связано с тем, что человек делает добро, помогает, там, благочестие и так далее, добродетели. Он делает это для себя, для своей души, для того, чтобы заполнить это вот как чем-то таким светлым, понимаете? То есть он питает сам себя, питает свою целостность. То есть то, что у него было заложено. Так, салют. Так, салют я не успел. Я только слышал звук. Потому что звук идет... Он был короткий, кстати. Звук идет дольше, понятно. По крайней мере, мы видим плотину Новосибирска. Ну да ладно. По крайней мере, мы слышали салют. Фейерверки. Продолжим. То есть, по сути, человек, опять же, человек должен быть воспитан с этими добродетелями. У него должно быть это встроено в его психику, что вот это хорошо, вот это плохо. Потому что если человек воспитан с другими какими-то ценностями, с другой моралью, с другой этикой, то, как бы, это для него не будет работать просто, понимаете? И как бы в этом смысле, скажем так, ну-ка давайте увеличим, будет прикольнее. Это не костюм, нереальный цвет. Странно, конечно, ну да ладно. То есть понятно, что когда вы кому-то помогаете, вы что-то делаете хорошее, вы подаете, например, нищим. Я, кстати, не подаю по одной принципиальной причине, что они как бы часто как-то этим злоупотребляются. То есть либо бухать идут, либо там хозяину все это сдают, поэтому много таких историй. Поэтому, как-то вот так. Поэтому просто надо осознавать в себе, воспитывать вот это чувство, что когда вы с кем-то поделились, что-то сделали. Конечно, нельзя это делать для всех, потому что, ты тогда будешь вообще нищим и так далее, и как бы вообще никем, и вообще всего лишишься. Это, конечно, нужно делать только со своим близким людям, каким-то людям, которым ты веришь, людям, которым ты считаешь, что нужно помочь, скажем так. Потому что понятно, что каждый будет на тебе ездить, и ничего из этого хорошего не получится для тебя самого же. То есть, поэтому, я ему такую штуку сказал, он тоже сказал, что на самом деле человек достаточно очень, как сказать, по сути для меня он учитель в определенной сфере, поэтому у него есть тоже своя мудрость и так далее, и поэтому мы с ним на этом уровне, на каком-то взаимопонимания, мы с ним этот вопрос, скажем так, немножко затронули. Он, естественно, согласился. Более того, он тоже с этим знаком, с этими учениями. Другое дело, что я видел у него эту обиду, поэтому я это ему, скажем так, прояснил, то есть высказал. Потому что одно дело знать, чувствовать, другое дело, соответственно, как сказать-то,
не только знать, но еще и чтобы это в твоей психике, так сказать, ну, отрабатывалось, как-то было включено, работало. То есть это все-таки, ну, как сказать, психика, она как черный ящик, ну, это те, кто психологией занимается, они знают эту идею, скажем так. Поэтому вот так. То есть, если вы хотите на кого-то обидеться, вообще вы подумайте 100 раз, потому что, как моя бабушка говорила, на обиженных воду возят. И я часто вот эту штуку хочу людям сказать, потому что я раньше не понимал, конечно, этого все. Я только сейчас все это начинаю понимать, через много лет. Бабушка давно умерла, но, то есть, если ты на кого-то обижен, ты в итоге своими эмоциями, своими вот этими чувствами, ты будешь делать себе в итоге часто хуже именно себе, а не тому, на кого ты обижен. Поэтому, как говорил наш мичман, как там говорил этот Михалков, то есть мы геологи, и поэтому мы уходим по одному. Как говорил Михалков в его наикрутейшей передаче «Бесогон», которую вообще мне очень нравится.